Печень заливаем молоком. Подсаливаем. Перчим. Перемешиваем. Оставляем на 20 минут. Мелко режем лук. Морковь режем полумесяц. Откидываем печень на сито, чтобы стекло молоко. В сковороду высыпаем морковь вместе с луком и обжариваем до полуготовности. Добавляем печень, жарим 5 минут. Затем вливаем белое вино. Когда вино выпарится, перекладываем печень с овощами в блендер, добавляем сливочное масло и пробиваем в однородную массу. Процеживаем паштет сквозь сито. Получаем воздушное пате. Очень нежное и вкусное. Подаем с гренками или просто с хлебом.